Привет, друзья! Рада вас видеть сегодня на уроке. И сегодня я объясню вам, какие слова мы можем использовать в русском языке в качестве самостоятельного ответа на вопрос. Что значит самостоятельного? Это значит, что их можно использовать как ответ на вопрос. Не нужно добавлять другие слова. Готовы? Начинаем. Первое такое слово, которое вы наверняка знаете, а если не знаете, то выучите сегодня, это слово «ладно». «Ладно» – это слово, которое выражает наше согласие, и это полный синоним слова «хорошо». Например, моя подруга спрашивает: «Маша, идем завтра в театр?» И я говорю: «Ладно». Интересно, что если добавить к слову «ладно» «да», то получится «да ладно», которое выражает уже не согласие, а наше удивление. Например, моя подруга говорит: «Ты знаешь, Петр и Анна поженились». И я говорю: «Да ладно! Когда?» Следующее выражение, которое мы используем каждый день, очень часто, это выражение «договорились», которое выражает наше решение, что есть какой-то план, и мы обе стороны согласны с этим планом. Например, моя подруга говорит: «Маша, встречаемся завтра в 7 вечера у метро Маяковская». Я говорю: «Договорились». Это выражение универсальное. Оно используется и в разговоре с друзьями, с родными, и тоже его свободно можно использовать в рабочей обстановке, в разговоре с коллегами. Например, я говорю: «Я займусь завтра этим проектом». И мне отвечают: «Договорились». Дальше у нас слово «однозначно». Это слово выражает наше полное стопроцентное согласие с тем, что говорит собеседник. Например, мой друг говорит: «Это самый лучший японский ресторан в городе». И я отвечаю: «Однозначно». Я на 100% с ним согласна. Следующее слово – это слово «точно». Тоже очень широко используется в русском языке и в разговорной речи, и в, например, официальной, деловой обстановке. И это слово выражает, первое, наше согласие, второе, что мы думаем, что это правда, что говорит второй человек. Например, в этом году какая-то странная зима без снега. И я говорю: точно. Или наши клиенты не закончат этот проект на следующей неделе. И я говорю: точно. Следующее слово – это слово «зря». Коротенькое слово, которое довольно часто используется в ответе на какую-то реплику, комментарий. «Зря» значит напрасно,
бессмысленно, впустую или просто показывает, что мы думаем, что не надо было этого делать. Например, я говорю: я вчера первая позвонила брату после ссоры. И мне отвечают: зря. То есть они показывают, что думают, что это ошибка, это неправильно, не надо было этого делать. Следующее слово – это слово «идет», которое в разговорной речи тоже выражает наше согласие. Например, мой друг говорит: давай так, я покупаю билеты на самолет, а ты платишь за гостиницу. И я говорю: идет. Я согласна с этим планом. Не путать слово идет со словом пойдет, которое имеет чуть-чуть другое значение. Пойдет обозначает, что этот вариант для меня не идеальный, не самый подходящий, но я его принимаю, потому что у меня нету другого выбора. Например, я в ресторане и заказываю чай, и мне говорят: у нас нет зеленого чая с мятой, есть только зеленый чай с лимоном. И я отвечаю: хорошо, пойдет. А еще в русском языке мы используем слово сойдет, чтобы выразить чуть-чуть другое значение, а именно, что предложенный вариант нам не нравится. Это не очень хороший, я бы даже сказала, плохой вариант для нас, но мы его принимаем, потому что у нас совсем нет выбора, нет другого выхода. Например, я выбираю какую-то вещь для дома и говорю: здесь совсем нет выбора. Ну ладно, беру это сойдет. Еще в качестве бонуса объясню вам, какие выражения часто используются в разговорном языке как ответ на вопрос: как дела, как жизнь? Один из таких популярных ответов – это «все путем», что означает «все хорошо, все нормально, иду вперед». Еще очень часто в разговорном языке мы используем конструкцию «нормуль» или еще более короткую форму «норм». Как вы понимаете, это сокращение от слова «нормально», которое очень часто служит в разговорном языке ответом на вопрос «как дела?» или «как жизнь?». Друзья, спасибо за внимание. Я надеюсь, что вы вынесли из этого урока много нового. И если так, ставьте, пожалуйста, лайки. Для меня это важно. И оставляйте комментарии, какие слова, какие выражения вам понравились больше всего, какие вы уже знали, а какие были для вас новыми. До встречи на следующих уроках. Пока!